Всем здравствуйте, с вами Васенко Максим Владимирович. Сегодня 10 июня 2024 года. Я прочитаю вам стихотворение для детей. Как одинок бедняга М. Он от тоски засох совсем. Как майский жук в коробке. И вот красотка буква У однажды встретилась ему на алфавитной тропке. И бедный М сказал с мольбой, ⁇ Давай поженимся с тобой ⁇ На встрече были те суровы, ⁇ Ты, М, я У, а вместе Му ⁇ Всю жизнь мечать я не хочу. Прощай, я не корова. Наш М был страшно оскорблен. Но букву И посватал он. И та была согласна. Она ему сказала мы. Составим вместе слово мы. А это так прекрасно. Всем хорошего дня, зашите здравствуйте, Максим Володимирович.